Следующий вопрос хотел бы тебе задать, потому что многие говорят и пишут комментарии, что башни с пирамидообразными крышами, Пирамидальные ступенчатые крыши, да. да, были только у них, у наших соседей. А насколько это достоверно? Околонаучные круги, как мы их называем, и султаны, мы с ним знакомы с этими разговорами. Это недостоверная информация. Конечно же, по нашей территории есть и более древние. В некоторых наши ученые, которые занимаются реставрациями, башенными комплексами, считают их вообще, что было до 6 типов. Пирамидальные ступенчатые крыши у нас огромное количество. Мы с султаном делали сейчас выезд в наше Аргунское ущелье. Но, несмотря на это, честно если сказать, я думаю, и султан это подтвердить, в принципе, гордиться там нечем. Я поясню, это не самый даже древний тип непосредственно крыш на башенных комплексах. Более древние крыши, допустим, точно так же, как на Хаскалинской башне, вот плоская крыша, которая считается, она считается наиболее раннего периода, то есть 10 и 12 века. Информация об имеющихся в Чечне различиях в конструктивных особенностях крыш боевых и сторожевых башен содержится в следующих архивных материалах. Что же нам говорит башенная архитектура на Кавказе? В своем труде «Башни в горах» кандидат архитектуры Аркадий Федорович Гольштейн записал следующее. При переходе из Дагестана в Чечню незаметно особых различий в характере построек. Архитектура этой части Чечни, будучи подобна дагестанской, в то же время отличается от архитектуры коренной Чечни. Географически и исторически на территории Чечни, смежной с Дагестаном, различаются два района, горный примыкающий к Аварии, Чеберлой, и к северу от него, где более низкие горы покрыты лесами, Ичкерия. В Ичкерии постройки сходны с соседними кумыкскими Дагестане, а в Чеберлое заметно влияние аварского зодчества. Сходство архитектуры чеченцев Ичкерии и Чеберлоя с дагестанской могло сформироваться под влиянием строительной культуры Дагестана, это один из аспектов ситуации, но он не объясняет всего. Такая культурная зависимость не может определиться обстоятельствами одного лишь только соседства, тем более что контакты населения Чечни и Дагестана имели место не в большей мере, чем между дагестанцами и другими их соседями. Почти вся масса построек в Восточной Чечне, столь сходных с дагестанскими, относится к концу XIX – начала XX века. Гольштейн изучал и сравнивал архитектуру Северной Осетии, Ингушетии и Чечни. В восточной части Чечни архитектура сходна с дагестанской, и жилых башен здесь мало. Но в районе верховьев рек Аргун, Фортанга, Гехи и в Ингушетии в средние века, вероятно, все или почти все жилища были башенными. Несмотря на появление и распространение в XIX-XX веках сакел, жилые башни в высокогорной области Чечни и Ингушетии долго еще преобладали и были основным типом жилища. Путешественник, побывавший во второй половине прошлого века в горной Ингушетии, пишет: «Весь народ помещается в четырехугольных каменных башнях, в 2-3 яруса, времени и постройки которых никто не помнит». Гольштейн заметил, что не только в Осетии, но и в Чечне, в территории, прилегающей к Ингушетии, встречается форма боевой башни, которая, по всей видимости, возникла в Ингушетии. И добавил, что имеются свидетельства о работе ингушских мастеров-строителей в Осетии, Северной Грузии и Чечне, но нет данных о том, чтобы в Ингушетии строили приглашенные извне мастера. Вот некоторые ученые соседних регионов говорят о датировках башни. Что вы можете сказать по этому вопросу? С какого века ногчи строили башни и с какого приблизительно наши соседи ближайшие? Ну, тут вопрос, я думаю, я начну, скажу то, что я считаю, и султан, если я не прав, уже поправит меня. Насколько мы знаем, самая ранняя датировка, которая была найдена, и ныне покойным наш Хасан Бакаев и Марковин, они утверждают, что самая ранняя башня, и Хизриев Хаджи Ахмедович, ныне покойный, Далгяш Дуальцушина, они указывали, говорили, что самая ранняя башня, найденная на территории вообще Северного Кавказа, поскольку известно, по крайней мере, Северного Кавказа, была найдена в Харачое, 5-9 века. Согласно произнесенному заявлению, самой старой башней на Кавказе считается башня Харачой. Но кем она была построена? Ответ на этот вопрос прослеживается в книге кавказоведа, доктора исторических наук Евгения Крупнова под названием «Средневековая Ингушетия». Геолог Максимович, за время своего пребывания в горной Чечне, собравший интересный материал по истории материальной культуры и фольклору чеченцев,
сообщил мне зимой 1934 года, что и в Чечне часто указываются башни, якобы построенные ингушскими мастерами. То же самое мне приходилось слышать в 1936 года в чеченских селениях Харачой и Дышни-Ведено. Именно вот мы с Азаматом в 2019 году провели впервые радиоуглеродные анализы башен с нашей территории, вот с Майсты, с Стерлоя. Это были такие башни, не самые древние. Упомянутые археологом Султаном Исаевым поселения Майстай и Терлой, согласно записям немецкого путешественника на русской службе Иоганна Гильденштетта. В книге «Географическое и статистическое описание Кавказа» из путешествия Гильденштетта Майстай и Терлой на момент 1770 года указывались как ингушские поселения. Лингвист и профессор Николай Феофанович Яковлев в своей статье под названием «Проблемы изучения культуры чеченцев и ингушей» отмечает следующее суждение касаемо башни в области Майстай. С другой стороны, во время своей поездки в область Майстай я остановился в маленьком ауле Цекалу. Местные жители мне сообщили, что эта башня построена при таком-то предке, а мастера для постройки были приглашены из Ингушии. Если вы сравните эту башню с ингушскими башнями, то она построена совершенно в том же стиле, купол у нее округлый. В то время как башни, построенные, очевидно, самими чеченцами, например, в Чаберле, отличаются более грубой и простой формой купола, пирамидальной. В книге под названием «Этнонимы и племенные названия Северного Кавказа», изданной Академией наук СССР в 1973 году, на странице 141 указывается следующее. Язык мастиинцев и малхистинцев во второй половине XIX века обнаруживал больше ингушских, нежели чеченских черт. Вопрос хотел бы задать тебе, Башлам. Опираясь на факты из истории и на основании генетических исследований, можно ли сказать, что общество Орстой является кочевым племенем и пришлым, как заявляют некоторые соседние псевдоученые? Часть нашего народа, со всем уважением к кочевым племенам, которые являются здесь, уже проживают 600 лет, 800 лет, со всем уважением к ним, у нас нету ничего, это опять же, ни мы, ни наши ученые не заявляли такого, но один из достойных тайп-тухумов Орстой никаким образом не являются ни кочевыми, ни пастухами, ни чабанами. Со всем уважением к этим профессиям, они не являются ни генетически, ни исторически, ни, я не знаю, лингвистически. Ну, нет у них ничего. Да, я лично сам тоже у себя в блоге отметил этот момент, попросил ответить этого, в кавычках, да, ученого или кто там, как бы они себя ни называли, ответить, с какой книги, где написано, что они являются пришлыми, что это кочевые племена. Недавние публичные выступления кандидата исторических наук Танзилы Чабиевой, в частности, ее утверждения о кочевом характере арстхойцев, в интернет-пространстве спровоцировали значительную критику в ее адрес, вплоть до обвинения ее в дилетантстве и даже оскорблениях. Я не могу понять одной вещи. Ингушская недоисторик Чабиева заявила недавно, что арстхойцы – это пришлый народ, что они были приглашены заниматься ремеслами, защитой и пастушничеством. Однако анализ исторических первоисточников и архивных данных свидетельствует в пользу того, что арстхойцы действительно имели кочевой образ жизни. Об этом указывает естествоиспытатель и путешественник на русской службе Иоганн Гильденштетт в своей книге. Цитата. «Карабулаки — суть кочевой народ, имеющий свои деревни в северных горах, в верхней стороне Сунжи и при ею 6 верхних речках или ручьях». В труде 1930 года «Языки и народы Кавказа» можно извлечь следующие данные. На плоскости между поселениями чеченцев и ингушей до завоевания Чечни кочевало еще третье северное разветвление вайнахов, Карабулаки или Арстхой. На следующих страницах этой книги Карабулаки или же Орстхой также упоминаются как люди, ведущие кочевой образ жизни. Название народа Нохчи, когда она появилась, кто пытается исковрикать и как это делается? Да, это тоже вопрос и ко мне, и к султану. Скажу так, появилось оно впервые, считается, появилось в VII веке. О том, кто такие нахчематьяне, указанные в армянской географии VII века, и почему некоторые исследователи его напрямую отождествляют с термином нахчи, указано в следующих архивных материалах. Другое распространенное заблуждение заключается в том, что нахчематьяне, упомянутые в армянской географии, якобы являются предками чеченцев, которые сегодня называют себя Нохчи или Навчи.
Об этом писала Наталья Волкова в труде «Этнонимы и племенные названия Северного Кавказа». Яков Манандян, исследовавший вопросы авторства армянской географии, отмечает, армянская география, пользовавшаяся в Армении широкой популярностью, сохранилась в многочисленных рукописях и печаталась многократно начиная с 17 века. Древнейшая рукопись не восходит, однако далее 13 века. Не представляя себе четко местоположение народа Нохчо, автор армянской географии, основываясь на некотором звуковом совпадении терминов Яксамат и Нахчимат, расположил народ под этим именем в местах, где Птолемей помещал яксаматов. Кроме названных источников, крайне редкие упоминания самоназвания чеченцев, новче, встречаются лишь в кавказоведческой литературе XIX века. Очерки истории Чечено-Ингушской АССР. Том 1, издано в Грозном в 1967 году. Правда, из армянской географии не видно, что нахчиматьяны и кисты находятся по соседству. Они оторваны друг от друга. Рядом с нахчиматьянами названы абхазы и народы северо-западного Кавказа, а около кистов – туши, тушины, гудамакары, жители ущелья реки Черной Араквы в современном Душетском районе Грузии, и дидойцы, дидои в современном Дагестане. Отсюда видно, что кисты размещаются в пределах современной Чечено-Ингушетии. Также они локализуются в новом списке армянской географии, тогда как нахчиматьяны в этом списке размещены около устья реки Танаис, современного Дона, что приходится признать ошибкой. По-видимому, локализация нахчиматьянов у устья Дона есть результат вольного использования сведений греческого географа II века новой эры Птолемея, служивших одним из первостепенных источников для армянской географии. Птолемей знал близ устья Танаиса сарматский народ яксаматов. Археолог и историк Иван Егорович Забелин в своей работе «История русской жизни с древнейших времен» пишет следующее. По указанию Птолемея, сарматы во II веке по Рождеству Христова занимали именно те земли по северо-западному берегу Азовского моря, где прежде обитали геродотовские царствующие скифы. Это были роксоланы и языги, они же, по-видимому, яксаматы, иксаматы, яксаматы, язаваты. Но еще в начале I века по Рождеству Христова Страбон указывает поселение языгов-сарматов прозванием царствующих на нижнем течении рек Днестра и Днепра, где по Геродоту находилась древняя Скифия. Здесь очевидно, что переписчики армянской географии совершили ошибки при переписывании слова «иксамату» Птолемея и переписали его как нахчимат и добавили к нему еще армянское окончание «ян», и в итоге получилось нахчиматьян. И поэтому совершенно ясно при таком рассмотрении, что никаких нахчиматьянов в природе не было, а были иксаматы. Потом оно зафиксировано именно нахчи через А, чтобы было не путать с нохчи. Сам термин нохчи появился в 20 веке на литературном чеченском языке. А оно шло через А. Древние диалекты чеченские, шаройский, чеберлоевский, галанчурский, тот же итумкалинский, оно только через А выговаривает. То есть, если говорить исторически верно, говорит войнахчиду через А. А слово, первая часть, нах – люди, чи – местность. Человек, точнее, прости. Люди, человек. Поэтому там аналогов можно... С каких пор слово «человек» на ингушском и чеченском языке означает не сак или стак, а именно чи? Ведь это в корне неверная и нелогичная трактовка, поскольку на языке вайнахов слово чи никак не может переводиться как «человек». Некоторые могут предположить, указав на это как на архаизм, то есть устаревшее слово, вышедшее из употребления в речи и пришедшая ему лексическая замена. Однако и эта версия не имеет ни единого подтверждения. Остальное уже и во времена Берже, когда называют чеченцами, говорят, старейшины их не любят, когда их называют чеченцами. Говорят, им это слово чуждо. Сами они себя называют нахчи. Это 18-19 века, поэтому время. Упоминая и обозначив авторитетность исследователя Берже, издавший в середине XIX века труд под названием «Чечня и чеченцы», и увязывая имя Берже с термином «нахчи», Башлам обошел стороной непосредственно само происхождение термина «нахче» по заключению того же Берже. На странице 138-139 труда под названием «Чечня и чеченцы» вышеупомянутого автора прослеживаются следующие строки о предании касаемо родоначальника чеченцев и происхождении этнонима «нахче». Саид Курт Магомед в своем предании о родоначальнике чеченцев говорит, что когда у Али родился сын и ребенка начали обмывать, то заметили, что у него были сжаты пальцы правой руки. Когда их раскрыли, нашли в руке слизистый кусок, похожий на сыр. Это послужило причиной дать малютке имя Нахчи, слово, означающее на галгаевском наречии и вообще у всех чеченских племен сыр. Искажения. Вот насчет искажения скажу коротко так. Некоторые недоброжелатели и завистники начали говорить, что якобы они на самом деле не нохчи, не нахчи, а нехчи, оскорбляя тем самым наш народ.
Но мы берем 3 самых важных источника того периода. Это Услар, это Гюльденштейт и Стальский, кажется, Толмач у него написано. Везде смотрим, они первые толковые словари, которые сделали. Проверяем их, что же там написано. На чеченском, ингушском языке сыр называется нехч. У ингушей вообще без буквы х, а нечхе. Не нахчи, не через а, не через о, а е. Но чтобы оскорбить чеченский народ, специально, целенаправленно, некоторые люди, мы их называли нехчи, мы их называли там сырники, делают вот эти компиляцию, занимаются, чтобы оскорбить. Многие исследователи не замечали или не обращали внимания на то, что Лаудаев ничего не путал, когда указывал все это время на название от сыра, а именно он пишет, что назраневцы, плоскостные ингуши, называют плоскостных чеченцев и сыр одним названием – начхой. Может, кто-то подумал сейчас, что Лаудаев ошибся, или там сделана опечатка в этом месте, и там должно было быть «нахчой», но нет. На самом деле, в ингушском языке, как и в чеченском, есть 2 типа сыра – начхи и нахчи. Чем они отличаются друг от друга, прочтите в диссертации кандидата исторических наук Шавлаева Тамара Магомедовна. Начхи, начехи, сырковая масса, продукт, полученный за счет внутреннего процесса в той емкости, куда залили молоко, в данном случае это желудок животного. Нахчи, нахачи, та же сырковая масса, но получена за счет внесения стимулятора извне, со стороны. Первый способ более древний, второй – универсальный. Но в обоих случаях продукт хранится в соединении с родным лоном, сывороткой. Как видим, буквы Ч и Х не зря поменялись местами. Железная масса АШ, отделенная от железной руды HH, равно как и верхний слой гончарной массы, которую принято отстаивать, называются начхи. В животном мире начхи означает естественный отбор. И теперь получается, что ингуши плоскостных чеченцев называли определенным сортом сыра – начхой. И только позднее стали именовать плоскостных чеченцев нахчи, что по сути название уже другого сорта сыра, а значит в названии нахчи действительно имелся в виду сыр. В некоторых чеченских диалектах есть и название ноохчи для самообозначения. Но даже в этом случае с ноохчи, как ни крути, есть обозначение сыра, так как эти некоторые диалекты этим словом нохчи искаженно называют тот же сыр, нахчи, путем чередования корневых гласных, о чем свидетельствует разбор всех этих слов, опять же, у профессионального историка. Представлено различие в производстве нахча и начха, на примере сыра. Прослежена этимология термина ноохч, который появился вследствие чередования корневой гласной в лексеме нахч. За чередованием гласной скрывается действие, дополняющее информативную формулу термина. Ноохч определяется как часть нахча, полученная в результате разделения его методом ноадак-хар, разделения на части конической формы.